Всем привет, я сейчас не в Москве, не дома. Я пытаюсь снять туториал в родительской кровати. В маске говорить очень неудобно. Первый. Делаем на маленький прыжок. Делаем я прыжки вот такие. Лучше это делать не на кровати. Потом пытаемся прыгнуть вперед. И теперь делаем, прыгаем вперед и встаем. Теперь делаем это быстро. Так, первый прыжок не закончил. Идем к среднему. Сначала делаем все так же, как в маленьком прыжке. Теперь мы пытаемся выставить форму рук. Вот так, так. И можно вот так. И эту форму рук мы добавляем к прыжку. И к этому прыжку мы еще добавляем вытягивание ног. Делаем так. Теперь добавляем это все в прыжок. И делаем ее больше и шире. Теперь я постараюсь показать большой прыжок. В большом прыжке мы все делаем так же, как в первом и среднем. Но делаем его выше. И для этого прыжка надо встать. Это мой первый туториал, поэтому не судите строго.